Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на своем канале Ключи счастья. С вами я, мастер Катя, и наши интересные магические практики. Начнем. Второй выпуск, друзья. Первый вы можете посмотреть по ссылке под видео. Здесь я ее тоже дам. Чуть-чуть даю назад, чтобы вы понимали, о чем речь. Если вам интересно, вы пришли, я рада. Давайте послушайте дальше. Я уверена, что чем-то вам поможет то, что я вам сейчас расскажу. Все, что я рассказала, относится только к тем случаям, когда пара живет по эмоциям, когда люди испытывают друг другу чувства и интимно друг другу интересно. А вот если отношения строятся на других принципах, например, на расчете, или это старые отношения на привычке, или живут ради детей, то тут никакие остуды, рассорки и отвороты особенно не помогут. Потому что люди в таких парах уже привыкли к тому, что партнер вроде соседа какого-то или приятеля. И в таких парах люди находят себе дела на стороне, может быть, даже не очень часто стараются бывать дома. Дома живут как живется. И это, кстати, не обязательно плохо, но там просто нет столько чувств, чтобы их портить или что-то с ними делать. Люди живут не по чувству. И поэтому надежда любовниц, что надо только вот магии немножечко дожать, потому что там ничего уже нет, и с женой живут как соседи. Так вот, именно поэтому надежда любовниц на магию не оправданы. Они живут как соседи, им это удобно, надежно, они к этому пришли. И магия на чувствах как раз здесь не очень эффективна. Что же делать в таких случаях? В таких случаях существуют специальные методики. У нас на канале, кстати, один такой обряд есть. И суть заключается в физическом разлучении людей, то есть разведении жизненных путей в разные стороны. Просто так получается, что обстоятельства такие, что они перестают быть вместе. Мало ли, кому-то предложили работу в другой стране, кому-то из них и супруга взять не получается, или кому-то приходится ухаживать за больной мамой вдруг, или разные бывают обстоятельства. В общем, просто происходит на бытовом уровне разлучение. Вот. Это работа с событийным планом, и поэтому это филигранная, трудоемкая, сложная работа, более глубокая, чем просто-напросто там, чтобы мужчина тошнило от женщины. Это сложно. Какие есть еще возможности, друзья? Если верно то, что все описанное выше человек делает, чтобы стать действительно счастливым, любимым и довольным жизнью, то можно поступить проще. И делать обряды на то, чтобы стать счастливым, любимым и довольным жизнью. Обряды на себя. А подробности этого всего, как с кем счастливым и довольным жизнью, оставить на усмотрение высших сил. В отличие от натужных попыток сломать людей, других людей и их жизнь об колено, и такие попытки все-таки имеют довольно низкий коэффициент полезного действия. А вот работа на себя, она эффективна практически всегда, если поработать и постараться. Тут часто спрашивают, есть ли обряды посильнее. И я обычно отвечаю, что слабые люди, а не силы. Это ведь забавно, когда смертные какой-то муравейчик, каждым из которых мы для сил являемся, считает стихии природы, древних богов, священные символы недостаточно сильными, чтобы просто у какого-то человека ширинка загорелась. Это смешно. Но я хочу добавить, если вы хотите действительно посильнее и даже сильнее сильного, то стоит идти логично к тому, кто создал нас и этот мир. Известно вам или нет, у каждого человека к Создателю, Господу, прямой канал связи без посредников, потому что мы дети Божьи. И обычно Создателю нет причин отказывать в просьбе. Одно только «но» нужно четко сформулировать. Так что все говорят храм и считают, что это что-то там очень слабое. Совсем наоборот.
как раз зачастую это самое разумное, что можно сделать. А также, друзья, я хотела бы сделать послесловие. Оно получилось довольно объемистое. Но я бы вам советовала все-таки, когда выпуск 3 с послесловием выйдет, все-таки дать себе труда и эти оставшиеся 6 минут прослушать. Они могут вам тоже многое объяснить и поставить кое-что на место. Успехов вам, дорогие мои!